Люблю смотреть на огонь, и поэтому всегда мечтала о камине в доме. Но его у меня нет. Теперь это не проблема. Я нашла идеальное решение. Заказала аромадиффузор с эффектом пламени, включаю его, и в комнате сразу тепло, уютно и приятно пахнет. Он имитирует живой огонь и расслабляет, увлажняет и ароматизирует воздух. Дышать легко и приятно. Работает бесшумно и сам отключается. Чтобы добавить волшебства, использую эфирное масло мандарина. В доме сразу ощущение свежести и уюта. Но этого мне оказалось мало. Поэтому я заказала еще диффузор с палочками. Он наполняет комнату нежным ароматом весь день. И спрей для текстиля, чтобы любимый запах оставался на подушках, шторах и одежде. Ароматов много. Можно выбрать на свой вкус. Этот набор идеальный подарок. Поэтому я бегу заказывать еще, чтобы порадовать близких. Кто хочет такой же уют у себя дома?